ли? А вот, есть. Народ, всем привет! Впервые в жизни вдруг вы же меня и забайтили на просмотр стрима разработчиков. Просили сказать, объяснить, показать, что нас ждет в следующем сезоне. И вот намутили такую движуху. Сразу говорю, я за английский язык вообще ни разу не шарю. Я в этом вообще ничего не понимаю. Поэтому огромное спасибо Андрею, который согласился нам сегодня в этом помочь. Шарит чувак сразу за несколько языков. Немецкий, английский, русский, сейчас изучает еще французский, поэтому я надеюсь, Андрею эту рубрику больше чем понравится, чем он скажет, все, не зовите меня больше, это слишком тяжело. И мы с вами, благодаря Андрею, подвезем, точнее для вас, я подвезу как можно больше контента. Это и битвы ангаров с иностранными чуваками, с топами, и много всего. Дай бог, чтобы Андрей нам в этом помог, нас в этом поддержал. Народ, здоровайтесь, давайте со всей аудиторией. И сейчас будем смотреть стрим разрабов. Что молчите? Здоровайтесь, давайте со всеми. Да ничего, привет. Желаю, что у вас там все хорошо. Лучше что-то попить с собой возьмите, кушать. Yes. Да. За бога лучше. Так, народ, мне теперь... Что они опять там выдумают. Здорово. Картер меня не представил, но всем привет. Да. Мамось у нас с вами тоже и во взводе висит, и в тусовочке здесь присутствует. Я на самом деле заболтался уже и забыл, Влад, что здесь. Так, Андрей, Влад, вы где-нибудь, кто-нибудь, дайте мне, пожалуйста, ссылку на стрим разработчиков. Я тебе кинул в Дискорде. В Дискорде, отлично. Мишка, привет. Чат, привет всем. Так. Так, ну, все. Давайте мы будем делать рестрим. Так, не знаю, что тут у нас по громкости. Так, ну, у них еще идет вот эта финальная, ну, изначальная заставка, да? Давайте я переключусь на сцену. Мы перейдем вот сюда. Андрей, ты можешь долетать уже ко мне на стрим. Ты можешь долетать ко мне на стрим. И, соответственно, будешь меня слышать ты будешь меня слышать здесь, и все остальное ты можешь слышать уже, соответственно, на стриме. Так, народ, пожалуйста, отпишитесь в чатик по поводу того, как слышно меня, как слышно запись. Hello. Welcome to another episode of our developer stream here at World of Tanks. How are you doing, Mr. Bam? I'm doing well. We are pumping the Вот AC. слева Here бородатый, it is это a trенер hot Картер. one. I Толстенький, think we, пухленький, сексуальный. a very appropriate day to be talking about the Право, weather. это Андрюха Yeah. It was 91 earlier when we were just talking about this, and now it's 92, so... 94 by me. 94 by... Oh my goodness. I can't be complaining. I'm under direct sunlight here. We have no shade. It's definitely really warm out here today, but it's not only warm, but it's also, it's hot. It's very hot. It's inhumid. Very hot day. Some quick shout outs here. I was monitoring the chat as we were getting the stream kind of going here. Dave GM, Jessicone, Petty. Андрей, Thanks for sticking around, guys. Coming in today. креативный продюсер, Take да, Nuts, of слева? А course. справа кто такой? Shout out. Подожди, как Тенкорс или что? Welcome. Ну, вот этот написано Let Game Did see that, The Singer. awesome Это кто suggestion. такой? Carnave? Подожди-ка. E100 buff. Rocket boosters? That'd be interesting. Tempting. What are we trying to send it Это to? Бэм The или moon or something? Танкорс? Левые или правые? Правый, кто такой? Alright. Это, как сказать, Well, вот we're директор, here to который talk about наблюдает. everything World of Tanks. Why don't we kick it off, Mr. Bam? What do we got going on for us? Те, которые хорошо Yeah, so наблюдают, this они, думаю, week, знают, что heads up, до этого we're Пейн doing год season назывался. coming to a very Только он quick отошел, и close. после этого как раз Hopefully я you guys вышел. all got in as much as you can on the season challenges. Hopefully most of you have at least completed your challenge. The set of challenges. Раз после кого earned Авра yourself the вышел, tanks, покажите some of пальцем those, на него. extra earnings. Ну-ка, You just have this бородатый, weekend с left. очками. Кто придумал Авре, кого яйцами закидывать из них? You guys are still kind of pushing the level 100 stage there.
But also this week, to kind of help you along some of those earnings, we do have a Или collection of вообще можно challenge сказать, что когда ups этот to help последний your вышел, progress along, он тогда including опять the снова опять name your в price and сезонном pick your пасе, тогда multiplier. опять This, of course, могут десятки cannot be выдавать changed once you до make него. your selection. So pick wisely. Choose whatever sort of Понятно, они сейчас о boost чем that говорят? you think is more appropriate for your particular progression. Они про то You can разговаривают, pick что в этой between неделе Commander есть, то XP. они желают, что уже все закончили все операции, чтобы все танки заслужить. Угу, угу. То есть они пока подводят итоги уходящего этого сезона, да? Ну что в этой неделе сейчас происходит, то у них и сейчас бустеры, те, которые, ну, на серебра, либо на командиры, или вообще на танка Угу. пропуск. Так, Or поехали maybe you дальше. want some more direct tank XP, and of course silver if you just need a little Диманджара, more здорово. funds Здорово, on здорово, that здорово, front. здорово. Then we also have some other silver and tank XP boosts Виктор, here. привет. Всем здорово. Completing a set of tasks, you can earn some extra multipliers. For instance, if you complete just a single task, that will be a 1.25 Свик, multiplier. привет. Мишка, Or Витя, you can всем привет. complete пацаны. 2 tasks to get a 1.5 Миша говорит, если про multiplier Турцию будут toward your новости, silver сразу and говорите. tank XP. Обязательно. Complete 3 tasks, and that's a И они теперь twice, про нового a танка 2 times теперь multiplier на это on that разговаривают. front. And then we also have the same going on for our commander В смысле XP. про Турцию? Complete А в one чем Турция? task for Тихо, 1.5 тихо, мамусь. Пусть Андрей multiplier, послушает. 2 for a 2 times multiplier, and 3 for a full-on times 3 multiplier directly to your commander XP. Then, of course, we have our newly released Era 3 Cold War tank. Все, они теперь Object хвастаются, как 477A прикольно он Molot. выглядит, как они это тут на жестуле. Так, ничего такого сверхинтересного, Андрей, они тут не сказали? Ну ничего, они сейчас просто болтают про то, что сейчас происходит. Угу. Мне кажется, вот у чувака, который без очков за спиной, это, походу, новая заставочка, да, будет танков на сезон? Она сейчас такая, мамусь. Showcase right here Just behind me. Да. Surprised the It was an interesting choice that I went with the key art that has Не kind of a обращал wintry внимания. environment in this kind of heated day that we're experiencing here. I don't know if you have some extra art or assets to show here on stream here, Tank Source, but otherwise, I can kind of take it away, talking a little bit about the Molot. Here we have it. Just released this past week. Massive 152 millimeter gun dealing an alpha damage of 760 with 900 Вик, а сам почему не millimeters of прожал твой penetration. кофе? Пишешь в This is a комментариях. gun designed to punch through the enemy's armor and deal massive blows. Так, Андрей, At the expense of пару the слов, чё он тут все лялякает? Просто про статистику говорит, что на этом танке особенно наподобие, что никакой человек не на башне сидит, и что они все внизу, и что у него очень хорошая защита. Ну, про простые вещи говорит. Вот про Информация про этого танка. Да. этот танк, который вышел только. slow Да. firing rate. Угу. It also Это в doesn't холодку, take да, он damage же in the traditional Да, sense. пока за холодку No говорит. damage can Ну, ничего нового. no damage can be applied to the turret itself. It is a unmanned turret, but it can be disabled if you have a well-placed shot, of course. The frontal armor on this beast here, near impenetrable, and this is thanks to its, of course, stream angles and multiple layers of ERA spaced armor. So in it plays very well as a fire support vehicle, can hold down an Если у area тебя что комментарии well, открыты, and у них if в you're стриме, playing ты as можешь у the них там Molot сейчас tank, линк do один your взять, best to и у always тебя keep в your стриме pointed выставить, toward а то там your можно сейчас enemy. вещи That will победить. serve very well for your own success in the match itself, where you will have Нет, the нет. most Там надо protect геймтек от your тебя sides, protect выставить your rear, на этой and keep your странице enemies и at a свою distance. If they're эмаль там closing in on поставить, и you, тогда that сразу is when you внутри. start to Больше become a ничего не little надо bit делать, more если ты vulnerable. победишь, или если вы победите, они Because сразу вам it has just a в little bit следующей неделе it's тогда very это easy to pen just on the то, что sides and победить rear. можно подают. Plus, we also added some yaw limits onto the turret itself that will hamper your aim and ability to defend a little bit. So you may have to reposition if players are starting to close in on your position. But if you are looking for a little bit more of a higher rate of fire, Как я сейчас with it, вижу, вы it сейчас does еще не also можете come там ничего equipped with a написать. secondary 30 Не-а. millimeter Он еще не autocannon. начал. Very good for taking out those light armored vehicles. On the subject of the Molot here, I think we got to start this stream with our first giveaway of the day. One lucky winner for the chance to win the Molot. What do you say, Tank Source? I like how that sounds. Let's go ahead and У второго в очках start our такой giveaway странный today. So you guys know how it микрофон, is. либо тембр, Enter не знаю, как in это сказать. the link here provided in chat.
put in your wargaming Всё, ID, они it'll be теперь в eligible теме for того, giveaways, что теперь ВГ уже в сторону 25 лет идет, и они сейчас это We'll хотят announce our rollout winner in just a few отмечать minutes here. праздника. And again, Ага. like I said before, we are on our last weekend for the War Heroes season. Something new to come on Tuesday. Just another gentle reminder, if you have some pending season challenges, this is your last opportunity to do so. And if you have been О, у нас working on your пополнение, да? season completion streak over Да. the past Время. several seasons in the Шоколадное. past, aiming toward that Calliope tank that will be releasing later this year, you can still earn that extra Короче, они про 20% то говорят, off что by они completing хотят your пару танков от season второго уровня streak. опять продавать. All Со right, второго уровня. let's shift on over to some of our next week updates and offerings here. Про према, что ли, какие-то? Earlier on, we are Как я crafting понял, upon према, our который и 25-year anniversary серьезно as према, а те, которые Wargaming. можно было до Not этого just из us as a простого, product and game on the console platform. ну от We are простых inching просто toward our 10-year anniversary ourselves. для For the серебра. company, Бантик, as a whole, здорово. 25 Здорово, years, quarter of супер. a century. Бантос. Is coming up very soon. And back in store, we will have quite a few tank bundles and other cosmetic and boost bundles for you guys to offer, including some Crimson tanks. And you can select between. Oh, this is a popular request that У меня comes from the Слимушка players тоже на стрим from пришла. the Vault Сидит, слушает. collection. Yes, we are bringing back Чего ты? select tier 2s and 3s that have been since retired and unattainable from the tech tree list. These will be coming back as part of our Wargaming Жалко, в чат фотки 25-year нельзя скидывать. anniversary in-store bundles. Для тех, More которые details on the интересно follow, what specific для tiers those will голду be, опыта для командира very взять, soon in от следующей our недели portal. будет для одной Our голды, coordinates. чем Awesome. 25 Just a quick 5. note here. А, то есть, Опыта для The link wasn't командира. working, то есть скидка when I на перевод first опыта командира. sent it out. It should be working now, so go ahead and click on that. Apologies for that. Good catch. Это для перков, да? Для особо одаренных. Да, да. Also, oh, I'm Кому sorry. надо. It was all KB. Thank you, KB. Нифига у него бутылка какая, Саня. Слышь, он соревнуется с тобой, мне кажется. Шейкер. Other Чувак, у меня все равно лучше. select boosters and consumables. There will also be a Commander XP exchange bonus, where 1 gold can bag you 35 free XP. Осталось A стоять. small little increase versus Иди the на место. usual 25. Various cosmetics on sales and skins. And more additions coming to the store and to the game as the weeks progress on. Part of Так, our Андрюх, не молчи, anniversary. давай еще вкидывай что-нибудь Also интересненького. next week, contracts. The Может, long потихонечку. reach is making its return. One of our Все, mercenary теперь они tanks. разговаривают про то, This как is, of course, a tank still lacking in your бои опять collection, происходить or в if you неделе. are Ну, have самые completed all your лучшие pending игроки. contracts right now and looking to sign up for a new one, the long reach might be the tank choice for you. And then we have our tank of the month, the Talon T44-100. And then another weekend event coming up for the Purple Heart Recognition. Ну и говорят еще раз, This is что те, a которые medal тут that has будут been показаны, awarded они to those синие wounded or карточки killed, получат. while in service in the А, US то есть они Army. сейчас покажут список And you can игроков, earn и an тем они emblem, накинут part of синие the Purple карточки? Heart Recognition. This challenge op Да. itself, Это на requires you тэшке, to earn это карты, 5,000 которые все or ждали, more да? XP in any given number of battles. And Ну, that синие can- you can карточки, где receive yourself 150 one голды emblem, можно получить, и может быть Не, ну, танчик. это кто на тэшке, да, типа Awesome, отключился. awesome. Эти же карточки ждали. All right. Нет, нет, нет. And, Про какой-то... let's check про- the Просто- notes here. All right, I think we essentially kind of covered all the next week offerings here. So tank stores, I think let's segue on to our battle feats category here. Battle feats. Let's go ahead and check it out. All right. Ну, тут они просто показывают игроки новых танков. Но в этом декерлерке этот паттерн And нет. as always, with Поэтому our я сейчас battle даже не feats, уверен, not что это only за are танк. these users who've, Мгм. Ну, самые achieved многие amazing враки, thresholds of самый battles or высокий awesome feats in урон the battles, и в matches сумашке. И это у themselves, каждого. you И guys внизу will еще be пару receiving медалей, из confidential какой key кучи их cards, все for собирали. your efforts and dedication Ты у to них the game. стримов Вот, в внизу. онлайне смотришь? Мы просто немного отстаем. With, А, вот, да. first guy here. Вот эти списки. Odahitas 9 and be surprised in the fraternity. 9 kills in a single battle. Congrats to you both. И вообще внизу можно видеть, сколько игры эти игроки играли. 120 тысяч боев, 110 тысяч боев. 7,871. 100 And тысяч then боев. lastly, also in the fraternity, we have Freesea Ой, with a max combined ошалеть. assisted damage 9,900. Как будто они заходят в игру просто сразу a открытие. single battle. Congrats to you, Few. Это... Next we have in the Leclerc
We have Legend. Что-то я вообще здесь я ни одного знакомого никнейма не вижу. Видишь кого-нибудь, Мамусь? Да вот пытаюсь найти, но вообще даже близко нету. Хотя бы Макс Жаль, что сегодня всех нет тут. Последним разом. Легенд даже без это Инзе Леклерк, это все, наверное, связано с холодкой, да? Так и как я вижу, да. на этом... Может, самый высокий нет, потому что там уроны только до 8000 идут. Леклерк. Но вот даже этот, ну, первый танчик, это же ЛТшка 9 уровня, французская, тоже, по-моему... Может максимальный дамаг, максимальный ассист, максимальное количество убийств 9. Нет, подожди, ну так вот ниже впереди. Origin Pass какой-то 9, это же ник. Сюрприз. В основном это все оранжевое, это одно имя на левой стороне. Только внизу сейчас они как-то стрёмно сделали. Ни одного Тоже комментировать, что это будет много. And to wrap up our battle feats here, of course, we have народ, всем привет, кто подрубается. Сейчас, говорит, нажрутся и начнут карту убоги делать. Quite a few individuals made this cross just this past few weeks. We have Wickedest Light, Super Turbo 65, our questions. I do my best to kind of так, Андрюх, не молчи. А то половина сидит, никто ничего не Теперь вы понимает. можете опять, там, где они танки раздают, теперь у вас геймтек написать. Теперь это работает. Ты имеешь в виду им в чате написать, и кто-то может выиграть танк? Да, там же такая страница есть. Они же там выставляли. Сейчас я тебе тоже пришлю. Да не надо Сейчас ничего. я не могу наставить. Не надо ничего. Я Да, всё- там посмотри, там в комментариях. А то там они выставляют линк такой. Там вы можете тоже, вам записать, и вы можете тогда победить. And it's also just kind of giving our, shout out to the publishing and live ops teams. They, in the past have done such a great job monitoring the chat, picking out the Я всё questions, равно это ни хрена не doing a понимаю. little bit of research, digging into our data, ongoing tasks and tickets to best answer the questions on the fly. Подожди. So this gives us just a little bit more leeway to get ahead of the curve and have questions well prepared in advance. Awesome. Let's see. My camera decided to disappear. First question, though. Out of curiosity, since the start of the year, which Ну, теперь они будут по вопросу разговаривать. the most? Мне кажется, вот этот чувак, который вот сейчас единственный, блядь, без очков, вот это по-любому он Авре придумал, блядь. У него прям на лице написано, что он Авре. Честно сказать, этот человек как раз и тот, который много раз глупости у них на артиках делает. Ну, издевается много раз. Awesome. Let's see. Next question here. Do games ending Ну, на on base камеру он работает captures хорошо. count Кстати, towards мимика нормально у games? него развита. Этот, как его? Они какие-то вопросы отвечают на какие-то вопросы, да? Oh, there we go. We Да. have returned. There he is. Welcome back. It was getting a little bit too hot for you. It's a little too hot. Everything's turning off. Next question. Can we see the return of Евген, older здорово. maps О чем like говорит эти, как Libos все and обезьяны говорят? Вот сейчас King and ждем, etc. пока Андрюха послушает, переведет нам все. Yes. Пока, по-моему, они на данный момент они отвечают на вопросы. Только на какие вопросы, наверное, не знаю. Сейчас Андрюха может Can we сказать. get Думаю, a которые за minigame сезон with all накопили, the tier знаешь, ones вообще and tier какие-то. twos for Кому не fun, ответили, сейчас в стрим something that could be выкидывают. around permanently. Серег, Короче, какой ты ролик мы будешь? можем карту как Энс скоро уже ожидать. Ну, старые карты. О, они возвращают карту Энск? Это круто. Да. Think of new game modes that we can better deliver more variety to the game itself over time, running more beta tests like this and being more of an event thing.
Tiers 1 and 2, it's definitely a great Чат, idea, ну-ка a good отпишитесь, suggestion. кто ждет карту Something Энс, that кто-то may вообще помнит eventually ее? come to fruition in the future. Энск мое But if you're почти не asking играет. Короче, они теперь permanently, пробуют I would say такими not ивенты, close. как контроль, который недавно был. Они Alright, хотят let's see. Next question. пробовать Is there any новую вещь в игру consideration for представлять, adding different чтобы support игрокам tanks in интересно Cold было игру War, дальше. such as mine lanes, То есть они clearing снова ведут вот tanks, этот режим 7 на 7. or maintenance vehicles that can repair tanks over time. Interestingly enough, early on when we were developing and planning for our Cold War mode, we actually had some documentation, task tickets, and very early stage prototypes Ну да, Жек, of согласен. other kind of vehicles that would work well in Cold Почему? War with Там very же unique нормальная mechanics. поляна. As В you all Энске-то know, what we зеленая, kind на of came ЛТшке away with at the кататься. launch of Cold War mode Там те же was вообще ничего the не могут introduction of делать. ЛТшки и AGGMs and СТшки smoke разбирались grenades, всегда на true зеленке. vision, but many other things, including tanks Она that can do like пустая, mine там вплоть layers, до, and от thinking пунктира about до other пунктира tanks все that can видно clear them было. up, Поэтому were чужие things туда that не we ссылались, там considered. другое I ПВП can было. actually harken back and recall one of our tech designers set it up where you can spawn pillboxes in front of your tanks to kind of create extra Пусть ранги fortification, вернут, да, just и вместо extra AI карточек controlled контейнеры еще, да, тоже было. stationary turrets that can Деляви. fire on Короче, enemies. That was just вот one одна idea идея that тут we kind of была, floated чтоб around. колодки Various были other things такие as well. We классные do у think of танков, или support вообще vehicles as the same возможность у одного time. танка помочь другому We танку, talked about this one quite a если bit. на Maybe репаратуры potentially have a нападут, tank или that can better чтоб just roam around and support and для just heal vehicles, какие-то repair them, капкан etc., какой-то to keep them ставить, kind of чтоб, up and going into the или battle. как раз другой танк, For который этот example, капкан like a можно tank может убрать. depot where they can just kind of like drive in and like Поставить капкан, Yeah, снять yeah. капкан, We're still охренеть. talking about using that idea too, some sort of stationary tank Да, у них depot. интересная идея, This would be part of чем an с event правильными development вещами that we'd love to разбираться. test out. О, Серега We're котенок very на стрим early подавился. stages Давай, of давай, kind of like Серег, ever этот как coming into the его, game, but we подсказывай know тоже that it народу. is something on our minds as well. Anyway, to wrap up on И this question, would we ever провинция, consider да, я bringing things like помню эту mine карту, блядь. lane or clearing tanks into the game? I won't say never, no or never. Это It is something твой we'd like to первый see. бой We в would like World to of introduce Tanks, more да, на mechanics. провинции? Both in World War II and Cold War mode. I won't be specific that one has to only receive new mechanics, but we want to make sure we do what is right and what feels appropriate and fitting for the game modes themselves. So maybe one day. Ну, про эту идею они сперва не хотят нет сказать, только посмотреть надо. Next question here. Is there any way that we can readjust the sun position for certain levels that have, sun? Но они говорят, что там мы хотим почувствовать, мы хотим смотреть, что мы правильно про это чувствуем. Especially since I have a window behind my monitor. Можно в чате говорить 5-минутный курс познания английского языка. Евген, я This тоже is сейчас user сижу dealing как... with, two sets of sun я ни rays. хрена не понимаю. Они разговаривают, и солнце вообще не дает что-то увидеть. И они там спрашивают, если солнце можно, может быть, там как-то переставить. Where yes, we had some maps. Sand River, great example. Lower sunset feeling. It actually was. I think we used to have it at a different angle too, and we Провинция это adjusted it как because a встреча lot of our own одноклассников internal спустя tests 30 were лет, kind of да? complaining for some reason. This is something we're trying to keep an eye on because yes, not only can it be kind of an eye straining thing in gameplay, having the sun beam into your eyes, but it's also a balance concern when, say, you have the sun on one side of the map. Where it can cast the shadow across one team, but the other team is just constantly in the lights. Они на это having to look смотрят. at the sun as they're approaching it. That is something we are Только aware они сейчас of. не We know there конкретно are some maps ставят. that may still have that in effect. It becomes a balance because we work with our map art team as well, and they do their best to create a very beautiful and outstanding atmospheric map. A good example was Провинция Pearl была для River. первого и второго, и Early максимум on, they для created a третьего уровня. really Сейчас good она picturesque просто только в version of a наших sunset мечтах Pearl River и воспоминаниях. that looked amazing, but unfortunately, gameplay kind of suffered with that kind of sun angle. We had to make some adjustments, and it did kind of change the vibe and the mood that the map kind of had. But we are a game, and gameplay is important. Players matching up against one Ну, они теперь в основном просто на предложение разговаривают, где такое солнце. Can be a very frustrating experience. So we do know that some of our maps need some
some updates to that. So we can follow up and try to see what we Ну, can они теперь apply. говорят, что как вы играете, нам Question here. важно, и поэтому мы на это будем Please смотреть. have the return of weather effect maps, especially for Cold War. That would be something that would be awesome. Can we get night maps again? Or add Вроде elements пока like не rain, было, Серег. etc.? So this question has come up before. We are Теперь talking про about тему, feedback что layers. погода It often turns into a меняется conversation на about пару creating картах. dynamic weather. О, они So возвращают Если погодные, карта опять темная. погодные условия in the возвращают? past, when we had different Не, versions of это maps, вопрос literally от a игроков. carbon copy of the same map. Maybe some terrain and object differences here and there, with just different weather, of course. И что он на это ответил? Он говорит, что они на это смотрят и про это думают, про тему погоды, только они в основном больше про динамику от погоды думают, что погода меняется. Ну будет прикольно, да? В моменте поехал ясно, потом фигакс, остались один на один, и пошла пурга. Ну да, 100%, что у тебя возможность от 60%, что на этой карте будет дождь, или снег, или что, я знаю. Ну, погода хоть другое. Total health pool available in settings. Только у них сейчас никаких планов в ту сторону еще нет. А ведь раньше, когда-то, я помню, еще Малиновка называлась, по-моему, как свалка, и она была ночная. Было прикольно. Да, и там по полю просто так не проедешь, там постоянно куча всяких трупов, да что там, мусор, врезаешься в них, но... Будет, говорит, праздник, ну да. Евген, это не праздник, если они решат эти проблемы. Траур для них будет. Теперь важная тема, что можно всех от той команды и от напротивной команды видеть. Я не понял. Anything we do to the HUD is making sure we're not adding more clutter, taking away more screen space to the players. That's very important, and that's why it was when we came back to our kind of HUD initiatives earlier this year, we were very careful of how do we restore some old elements that players know and love, how do we keep things consistent that maybe newer players. Короче, ему нравится эта возможность. Какая? Ты про что? Если они могут делать это. So, on the front of creating some sort of customizable HUD option, I do agree it's the right direction, but that does create a lot of extra work on our UI department. Ну, они на это смотрят, вообще сейчас про это HUD, сколько вообще на экране видно, чтобы это не слишком много стало. So anytime, I can't think of a good example. There's a big optimization to the HUD themselves. We have to touch every single element that this may impact. And then we also have to consider all the colorblind options, the mini-map position, switching between the square mini-map and the compass mini-map. The more we add customizable HUD elements, and the more we evolve, Так, Андрей, не молчи. Они видят, что слишком много работы это сделать. Reconfigure and optimize some of those old elements as well. To wrap this question up, I will follow up on kind of a ticket to backlog the idea of a total team health. There might actually already be one that exists, and we'll just kind of revisit that sometime into the future. Ну, теперь говорит, что очень много работы, и что-то это надо еще тестировать, у каких вообще света нету, которые без света играют. Ага. То без зеленого, то все коричневое. И серое. On easily explodable tanks. That's a good suggestion. What I'll say is we shall dig into the data, kind of see the usage of said equipment, and see if, if there is a benefit to have. Ну, короче, это запомнит себе, если когда-то нибудь тема будет, он это сказал. Ну, то есть они взяли это на записи, и они якобы будут насчет этого смотреть и думать. The ATGM warning system. That might be another route we may take. Few options here. This is something that on design side we'll kind of brainstorm and think about. Next question here. Is there any chance that we can implement some kind of shooting range in the game so we could check penetration on tank armor?
That is, in fact, something we are talking about. With the new Training Advanced menu, which offers players a chance to try out specific tank mechanics with specific tanks. Следующий вопрос опять про хавотку в теме, что если могут легкие танки, которые у каких защиты нету, то они могут как-то сразу чить про других ракет, которые на них летят. Можно ли их сбивать или что? Чё? Ладно. Ну, ракеты, которые, ты сейчас нападал на одной ЛТшке, и у тебя нету защиты. Если у тебя тогда есть возможность, там какой-то перк или так, что я знаю, или может быть даже ну, если ты изменишь репаратуру, и тогда что-то другое возьмешь. Чтобы у тебя как-то... Чтобы у тебя защита на ракеты от других было. Не что ты просто видишь ракету, как она на тебя летит, это просто защита какая-то была. As a 3D commander in the game. Hello? Let's make it happen, man. Скоро, говорит, ведут какой-то комбайн, говорит, называется Калиопа. We're really not planning on doing any more staff commanders into the game. It's just simply not on our docket. We have plans for a lot of interesting fantasy and more cooler stuff у них on the way. только они это тоже отберут, и у них сейчас вещи, которые важнее, чем эта идея. I would say you are a cool commander. Maybe we can retrofit you into some sort of a awesome fantasy commander. The next Grim Reaper commander. Oh, interesting. I like that. Now you're on board. Now I'm on board again. You got me on board again. Talking your language. Все, теперь они опять про этого левого человека разговаривают, и когда от него командир, ну, 3D стиль от него будет, до командира. Вот от этого, от левого чувака? Да. Ну, который издевается много раз. Okay, I can jump into this. Not something we will do. I was about to call out Mr. SBG, what do you think? He's already replying. So let's be honest, you can't always have it your way in terms of like, I want to play this team, I want to make sure I'm in the best map where I get to play at Сезон my Барби best сделают. Capacity, right? Ну, они как-то на это посмотрят, только им интереснее больше командиры, у каких больше фантазий есть. Ну, как Гарри Поттер, ну не как Гарри Поттер, а ну, в том жанре, что фэнтези и что там еще есть. На любой вопрос один и тот же ответ, говорит, пока есть, говорит, более важные задачи. О, очень интересный вопрос. Если можно пару классов от танков на пару картах просто запустить, наподобие химельцов, чтобы там не могли эхи. Это не, они это не будут делать. Не будут это делать? Нет, он сразу отказал. А чем объясняет? Ну, не знаю. Он теперь хочет объяснить, почему это не будет. Это очень большой стресс на... Это система, которая эти карты, которые мы играем, раздает, очень сильно напряжает. Поэтому они это не будут делать. Если они там еще будут специально смотреть на карты, у каких пару классов не могут играть. Так они это объясняют. Да, плохо, конечно. I can check with the team. I'll see if there's anything in the schedule, their plans. I believe they have their own documentation of, tanks that would be good candidates to receive skins in the future. Ну, это слишком сложно, чтобы это случилось, можно сказать. We'll see if that's something on the docket. Let's see. Next question. Is there a change? We will see slightly newer version of the Abrams from September 1999. No. Abrams aside, this is also asking, like, will we ever see like more modern day tanks, post 90s, etc. No, our Cold War mode is 3D-стиль для ПЧ 25 КТ. 90s, late 80s, etc. 3D-стиль на бата будет? Спрашивают. Это все вопросы. Ага. Он скажет, ну, мы посмотрим на это.
что, может быть, что это и будет для бачат. Ну, довольно-таки старинный там. Why don't we have any Australian commanders or 3D commanders? Can we please get some Australians? Possibly with У них voice нет, говорит, talent. плана развивать Опять про игру. холодку. Хочет знать, если новую версию от этого Абрама будет. From Australia. So we are always working on various 3D commanders, both fantasy and realistic nation-affiliated commanders, true to life. And we do bring in sometimes some German, some UK, and of course US commanders from here once in a while, mixed in with a lot of these fantasy ones. We may one day release an Australian commander. I'll be sure to Не в note плане, to что our такое будет, directors что that новых веток от Абрама. voiceover would be great to include. Actually, I got an additional fun fact just on commanders themselves. So not only do we have a whole like a character artists that have to work on making the models of the commanders themselves, texturing them, but we have an animator as well. Теперь они спрашивают, если могут там командиры от австралианцев быть. And because we're in a work from home environments, like we don't have a studio provided for him to step into, have all the cameras set up, and do all the. Ну, вы, думаю, сами замечаете, эти вопросы в какой-то степени просто стрёмные. Они не важны. Просто, ну, глупые вопросы. Including a lot of our crazy in fantasy creatures, like Wojtek the Bear Commander, for instance. That is all animated by our animator actually wearing the suit, and of course jumping in into our tools and adding some extra finesse and tuning. Next question here: is there any way we can show marks of excellence on all your tanks in the garage, so we know how our progress is going with each tank? We try to. I believe we wrote up a ticket for this because this has come up before, where players would like to see their damage standing, their progress, how their MOEs, which tanks are. Ну, он тут теперь объясняет, как они эти 3D-стили вообще делают для этой командира. Что там просто у них там один чувак есть, у кого дома такая большая статуя есть, камера и так. Если он там сам себе там костюмы одевает, и... ну да. Просто чтобы вы знали, как они эти женщины так делают. Directly from your profile stats tab to dynamically show that in an update on the stats panel. We do have to balance whether or not we have to add more UI information in there, but it could overcomplicate, be a little bit too busy to look at, and we also don't want. Тоже интересно, что если у тебя в гараже может сразу быть такой экран, и ты можешь видеть, как далеко ты уже на твоей отметке. О, нормальная тема. Just know we have a ticket improvement on it, and when we can get to it in our schedule, we can try and see what we can do about it. Сегодня теперь появится слишком полно. Чего? Next question is Manovka Encounter. Part 2. Part 2. Oh, so really quick, I saw this question come up, and I'll let you read off the rest of it. We did answer. Ну, опять тоже самая тема, как до этого с экраном, с этими полным ХП. And we gave a brief answer on that front. От всей команды. So I have to imagine this is the same user with a good follow-up, so we'll be sure to tackle this one today. Go ahead, Tanksaurus. Let's see. Ну, они посмотрят, как это может быть, можно сделать, только что ничего не известно. Maybe game length might be worth to look at. If one team goes for the cap and the other one doesn't, the game is over in a few minutes. Unlike the standard game where the Malinowka is virtually impossible to cap quickly. So, did a little bit of data digging on this one. So we got some data to provide you guys, and we'll give some clarity here. Так, что это у нас такое тут на экране? What we're looking at, let's talk about Malinovka Encounter. Encounter, дай-ка подумай. Я сейчас не уверен, какой мод это, но там какой-то модус будет там выходить для Малиновку на второй части. The bottom set of data is standard battle, just for comparison. Малиновка. So you were asking, like, is there more that can be considered that's not just win rate? Here's some examples of other things that we take a look at here. Стандартные бои с 7 по 10. Note that not all of this is always actionable. It's just командная information. схватка и стандартный бой, да? If there is in fact something that jumps Они там про Encounter разговаривали, только я сейчас не уверен, что они с этим имеют. There'd be something we do about it.
Ну, просто что там другая форма будет выходить. Сделайте летнюю малиновку, а не зимнюю, а то у нас половина команды придурков на воде воюет. Статистика по стричкам и это все статистику показывает. Наверху вообще они только смотрят от статистики уровней 7 до 10. Если хочешь, можешь сейчас просто на паузу поставить. Да я не думаю, что это что-то интересное, сверхинтересное такое. Статистика, думаешь, не важно? Так а нахрена нам конкретно карта малиновка, стандартных боях? Понятно. Ну давай тогда дальше. Статистику по стричкам и стандартным боям. Нахрена нам это нужно? Мы пришли на новый сезон смотреть. Нахрена нам статистика по малиновке? На все вопросы они отвечают. Ну, если вообще на это так смотреть, там и то как-то все то же самое. Малиновка, Химмельсдорф, Прохоровска, Ласвель, Мураванка, Эрленберг, Кассерин. Для кого вот эта статистика? Кому вот все эти цифры нужны? Вот нахрена они эфир вот этим дерьмом забивают? На все вопросы они отвечают: мы подумаем, мы посмотрим, это в разработке. Либо у нас есть более важные проблемы, либо приоритетные задачи какие-то другие. Вот это нахера народ вот это вот забивает? Зачем это все нужно? Я не понимаю. Они, я сам не знаю, они как-то любят так вещи доказывать. Там кто-то вопрос поставил, все, они сразу статистику себе выбирают. Вот, смотрите, статистика это говорит, поэтому это так. Я, честно сказать, просто хрен понимать, что они опять там объяснить, что это. Ну, он, Серега, говорит, опять там вопрос был, нельзя ли отменить выбрали. на малиновке, не нравится игрокам база на горе. Они ответили, все окей. Ничего, говорит, все по статистике на встречке на малиновке хорошо. Я теперь понял. Они тут показывают статистику, сколько раз через базу игра закончивается, чтобы эту базу занимал. И тут видно, что почти 35% почти каждый раз на малиновке базу занимает, если там игра закончится. Это вот если база на горе. Вообще, как я тут вижу, сейчас там, просто domination, это как базу занимать, можно, думаю, так сказать. Я не знаю, что конкретно, если это сейчас только про гору, а вообще просто как там игры все кончают. Короче, без разницы, либо это сейчас... Вот, смерть всем вообще прям круто сказал, говорит, когда-нибудь до них дойдет, что только по статистике нельзя игру делать. Я не знаю, как их обозвать, они играть должны в свой продукт, либо у них должны на зарплате сидеть игроки, которые играют, анализируют и говорят, что так, не так. Знаешь, честно сказать, самое лучшее было, если там все зеленое, там только 0 было. Возьмите игроков, раздайте 1000 пресс-аккаунтов. Пусть это будут официальные какие-нибудь неофициальные тестеры, пусть играют, у которых будет... Короче, это сейчас тоже, я про это уже узнавал чуть-чуть. Они только тестеры берут, у каких американские. Они там программу один раз делали несколько месяцев назад, и они хотели, чтобы ты там тебе новый аккаунт делал, и это на Америке должно быть. Так, что-то какой-то видос нам у тебя американский аккаунт. Так, Андрюх, давай не у тебя. Смотри внимательно, давай, что это тут за видос. Нам нужно будет все рассказать про этот видос.
все, они закончили про вопросы разговаривать. Да-да-да, мы смотрим видос уже. Чего? Какие огнеметные танки? Вы чё, блядь? Чё это такое? Все, они закончили, теперь они про сезон, думаю, будут разговаривать. Ну, погоди, мы смотрим пока видос. Да. О, сезонный пропуск. Объект 292. За 100-й этап. Из 3 авто. За 75-й этап. 8-ка. Танк с писюном по центру. За 25-й этап. Тогда командир. Руинберг возвращают, неплохо. Какие-то новые... А, это медаль для холодки, скорее всего, были. Блять, огнеметные танки, господи. Только про холодку опять отвечаю. Well, I hit the wrong button again, man. Well, I gotta say, Их, говорит, лес-то you did. укусила скролл. We were just wrapping up, and we completely forgot to cover the season updates. Sometimes it's good to misclick once in a while, I suppose. Yeah, Mbappe. especially when it's that hot, you know. Like we said, everybody, it is heating up here. I am literally sweating. We're not getting back into weather talk, but yes, Да, только про welcome. We холодку, are это approaching вообще our опять. next season, Flames of War, coming Ой, this боже, Tuesday. нахер эта холодка And we have нужна content вообще? galore for this Мы one. настолько I see the отдалились с chat этой call out a холодкой lot of от things. You guys are wondering, like, what was that? привычной What's нам coming up? игры, боже мой. Let me know, what are Онлайн some things that have поделили, really херню sparked your какую-то interest? сделали. But let's talk about some of our future elements and features. Let's dive right into it, starting with the season pass itself. In Не our free огнеметные season танки, а pass вторая offering, пушка как at алкашах level и маусах. 75, you can get Morrigan, our 2D commander, Вообще, newest блядь. commander here. Просто And then we неинтересно. also have the Marbrocker VK16801, German Tier 8 Heavy at the level 100 mark. Нафига они маусбрехера And then up показывают? next, in our 2K Gold Pass for the Они теперь каждый танк будут показывать, который в сезоне был, который только что на этом видео видел. Только, по-моему, эта шестерка даже не такой плохой танк. Ну что это там за член такой посередине, блин, а? And lastly, our new Object 292 Era 3 Cold War Eastern Alliance Heavy, the level 100 award. Here we have it. Object 292, fantastic. And then, last but not least, part of our Вот ultimate это вот что season такое pass, за 6 аппаратик? gold, 6,000 Десятка? gold season pass offering. Ты снимаешь, да? Не, это эпоха третья. Холодка? And accompanying Это все холодка. Это все новое, это все холодка. Ничего для Ну, маусбрехер. для мирового. Маусбрехер-то был, наверное, для Второй мировой. Только Мовбрекер из Триауту и вот этот АЦ эксперимента. Все другое, или все новые танки, которые они только что показали, это все для холодку. Да What else ёб did we твою forget, мать. Mr. Bam? We forgot to announce our previous giveaway winner. И самое лучшее, все от этих, как я понял, в третьей эпохе. Назвать там, где и то уже везде. А народ, он Нет. спрашивает, француз, говорит, разве не 10 уровня? Обещали, просто ведут, что ведут тэнк, сканируем, Берг, ничего, говорит, не говорит. Французская десятка и новая, говорит, Второй мировой войны. Вот француз будет.
our winner is still downloading. Our winner is Cyber Bulat. Congratulations. Cyber Bulat. Yep. Go ahead and enter your name. Ну все, они теперь только еще говорят, кто победил там у них. Это они же там раздают там пару вещей. We forgot to announce our giveaway winner for the Mola, but congrats to you. Let's keep the ball rolling here. We were just talking about the Ultimate Season Pass and the Flames of War season offerings. Let's do 3 giveaways. 3 giveaways for Ultimate Season Passes for the Flames of War. We'll announce our winner shortly. Can we get a link into the chat for... Они теперь 3 альтернативные пассы будут сейчас раздавать. Через тот линк, который я тебе до этого показал. Okay. То есть 3 вот они сейчас еще раз выставляют. 3 боевых пропуска вот этих вот, да? So let's talk a little bit more about what the Flames of War season is all about and what's coming. Starting with the Project Marat. This, of course, is our new French Tier 10 medium tank. This one comes with great mobility thanks to its high power, weight ratio, and top speed, and allows you to get into position and relocate as the situation calls as needed. It does mount a 3-round autoloader capable of dealing 1,170 burst damage. But due to this, it does perform best as a support role vehicle, so you can inflict massive damage and then take cover while you reload. Народ, вас составляю. Я сейчас... Мне надо отойти на несколько минут. Андрей, только самое главное, не молчи. Зрителям поясняй, что тут... Да, я тут смотрю, наблюдаю. Показывает. Давай, только главное, не молчи. Серег, там в чате тоже народу подсказывай, чего да как. This one comes equipped with a large 152mm gun, capable of punching through some serious thick armor and dealing massive blows of damage. Good overall. Короче, этого объекта будет один калибр, это 152 миллиметра. And as, of course, per usual, all the details that provided on the season pass themselves, the details on these tanks will be added to our protocol. Да, и после этого этот стрим закончится, у них на странице будет опять информация про сезон. I saw a few people excited about a returning map. Did we ruin the surprise last week? Yes, an urban map is making its return. Ruinberg is back. This is a close quarter urban. Ну да, и что новая или старая карта Руинберг опять будет в игре. Long range firing. This map will be made available World War II tiers 3 all the way to tiers 10 and in all eras in Cold War. Ее можно тогда везде видеть от 3 до 10 уровня. It was a little bit concerning if it might have feel too small and maybe players would clump up, but honestly the urban maps do work really well, and dividing it between a more open field on the east versus the west lended very well to the gameplay. And then we are also approaching, we mentioned this before, our wave 2 of the Cold War medals. Shout out to Mr. SPG, who helped do all И что теперь опять проходку к тему вот медалях, которые они выставляют. And as well as our systems designer, I believe he is also in chat here. Ну да, что они их заканчивают. The criteria and which Cold War medals that we are working toward on a per release basis. So there will be quite a selection for you guys. Hopefully there was more medals that you were looking forward to. More coming in the Flames of War season, of course. И что они желают, что там достаточно медалей, которые вы желаете. Do you guys ever find yourself taking a lot of time opening one key card, one after another, and takes, quite the deal of time? И они там еще хотят там переменять, как вы можете карточки открывать. То в теме то, как вы не чувствуете пора уставшим все время эти карточки открывать, и они там поменять что-то хотят. И теперь они дают возможность, что можно несколько карточек в одном открыть. И тогда можно все, что вы получили, тогда в одном увидеть. Ну, чтобы чуть время меньше тратило. Talk in detail as to what exactly that might be, but I did say. И теперь они хотят поговорить про то, если они хотят танк, ЕСО от немцев, лучше сделать. Один баф ему дать.
Notes on those will be coming up later, sometime next week. And last but not least, И про это они будут в следующей неделе разговаривать. Talking about the weather, talking about the heat. You guys probably saw it. Yes, flamethrowers are coming to World War II and part of our Flames of War season. И, ну, как бы уже увидели, которые они показывали, там теперь танки будут, которые умеют огонь плевать. Our content team is working hard to make sure we have all of our game guides and articles ready for the release of flamethrower tanks, but we guarantee they will raise the temperature once they make it to the battlefield. Well, I'll tell you what temperature's been raised. It's been 2 degrees hotter here since we started, so. Ну, теперь они просто еще про температуру говорят, чтобы для вас тоже там все прикольно было. This coming Tuesday, check it out, dive right in. With that, Tank Source, И вот это все про сезон. Это в следующем вторнике будет тогда выходить. I'm all thrown off here. I was about to end the stream. I was gonna say, all right, thanks everyone. We still have the giveaways. We're very forgetful today, aren't we? Mm-hmm. All right, we're choosing 3 winners here. 1. Все, теперь они еще будут раздавать те, которые победили, что они там раздают, и да, стрим у них уже заканчивается, если я правильно понял. Our winners are... Drum roll. Boom, boom, boom. All right, here we go. You ready? CZE, so Charlie Z Echo. Congratulations. We have Pen Fam. Congratulations. And Baked. Ну, пишите, если кто-то из вас победил. Congratulations. I thought it was Baked Beans. I want some baked beans. I almost read that incorrectly. So congratulations, Baked Mundine, and Can I do a quick shout out here? Yeah, go for it. Shout out to Jeff Gregg here in the chat. Thanks for tuning in. Our former lead game designer. Hope you are well, sir. Glad to see you in. And yeah, it's actually, he put in a very interesting development insight. Вот они еще там привет одному из комментариев выдают, которые у них до этого работал. And here we are at last. Was it, the first time we had one was it the Centennial tank, right? The 100 years of tank. For the Mark 1 events, yes. Mark 1, right? Yes. Yeah. So. Yeah, aim for us called it out with a World War I mode. Yep. Cool. Alrighty, well that actually really wraps it up for us this time. This time for sure. Thank you everyone for hanging out with us and. Ну это теперь все от них. Они просто поговорили, что они хотели. Мне желают всего хорошего. Let's roll the clip one last time. We'll roll it one more time and then we'll raid one of our community. И все, они теперь еще раз видео покажут про сезон. Say hi to someone who's streaming. So for everyone else, stay cool, have a nice weekend. И все, они теперь пока говорят. Have a great weekend. Хорошую неделю. И все. Да, вот теперь уже и все. Что вы думаете, это будет хорошее действие? Теперь что такие танки с огнем выставляют? Сейчас что надо тогда с тренером посмотреть,
А то мы тогда, может быть, еще посмотрим у них на странице детали от этих танков. Ну, это и от вас подходит, если вам интересно знать, что они там поводки делают. А то мы, думаю, тоже все Второе мировое в основном играем. Да, только в основном для нас все по-старому станет. Кроме этого. Все, и теперь нам надо тренера дождаться. Да-да-да, я тут. Так, ну чего? Чё, ты доволен? Да блин, я даже не знаю. Какие-то у меня смешанные чувства насчет всего этого. Почему-то опять бустят вот эту вот холодку. Да, я вообще не понимаю, почему они столько много на эту колодку тратят. Я же в последнее время тоже чуть побольше играю, потому что там смешно так они же в месяц выставляли. И Мгм. этот мод просто никто не играет. Ты половину времени только с ботами играешь. Либо это сейчас на европейском или американском сервере. Ой, боже мой. Так, ну чего, мы будем ждать скриншоты, которые они выложат в Discord? Как думаешь, стоит или не стоит народу это показывать? Очень сложно сказать, они пару раз выставляют. Сейчас аж выгляну, если будет. То не... Как я сейчас вижу, они это еще не выставили. Ну да, я тоже смотрю, нет пока ничего. Но если хочешь, ты можешь, может быть, когда-то нибудь в среди дня, может быть, вообще видео про это просто тогда сделать и все. Про это поговорить. Или Мгм. вообще это тогда скинуть. Так, в Дискорде у нас Влад тоже отвалился, да? Мы с тобой здесь вдвоем. Так, ну ладно. Только, как я понял, если вообще интересно, стоя этот объект для третьей эпохи Мгм. тоже в сторону тумпера идет, что большая броня и может тогда много вещей пробивать. Короче, для тех, которые много холодку играют, это вообще неприятно, потому что они дальше с этим делают, стоит в танках очень высокое пробитие. Мгм. То есть Шахмат оказался прав, они просто вот эту гонку вооружения, они выводят все сильнее танки. Короче, тут единственное, к чему мы приходим, это нагиб за донат. Что это просто дальше к высоту идет. Я и недавно от одного игрока слышал, что теперь башню от Леопарда 2А5, который вообще-то считается, как я знаю, в той эре для тех, у каких самое лучшее пробитие, Мгм. 100 его теперь пробивать можно. От того, что теперь столько много танков, каких такая высокое пробитие. Просто надо на последних три, я думаю, даже можно сказать последних трех премах от третьей эпохи. Сейчас на Тумпер, который они раздавали, у него тоже, что это, 750, 800 пробитие. Мгм. Тогда Визель еще, я имею там, у нее же тоже уже в сторону, что там было, 900. И сейчас этот модут. Даже вообще-то сдать неохота для тех, которые играют, с какое пробитие сейчас у Боже этого мой. сейва будет. Короче, ладно. Короче, мы можем рад быть, что мы эту херню не играем. Так и есть.
Ладненько, ребятки, всем большое спасибо за то, что вы сегодня пришли именно к нам и смотрели именно нас, потому что одновременно, я больше чем уверен, половина консольных стримеров тоже также смотрели этот стрим разрабов. Точно видел, что Антоха это все показывал. Дантист, там тоже почти под 140 человек, но все равно самые верные пришли и сидели, смотрели и слушали здесь у нас. Так что в любом случае всем большой респектозик и всем пока-пока. Хорошего вечера вам. Да.